О, Серега, нормально. Во рту всегда гвозди держи, нахуй. Он сейчас подопьет, нюхай. Разберется сам. Маша, это я, Андрей. Это мы с тобой еще в автобусе познакомились, помнил? Вспомнила меня? Это сама. Все? Таня, блядь, нахуй ты забила мужиков. Она покрасила, белые стали зеленые. Под каблук загнала, и Таня, блядь, нихуя. Жека, достань там сигарет. Киси. Не, что залазь, блядь, пока Танька не добивал за тебя. Хоть поцеловался, хоть все кушай. Дай еще пару пачек ему. Выключи. Так я потом вам дам, дед, что вы там приедем, дам, переживай. Дед, на вам начатую туда. Куда, в машину? Машину залазь. Залазь машину. Бомболюк дадим у тебя еще. Бомболюки есть у вас, я же вам дал бомболюк. На дорогу, слышь, я вам бомболюки дал, вы бросили туда пакет, там бомболюки у вас есть? Да. Я не знаю. Я вам говорю, я вам дал вам пакете здесь. Вы спрятали. Что там у тебя здесь случилось? Все нормально. Это вам в машине пить, это сейчас я им дам. Потом Таньке напомню. Я же вам дал, блядь, вам бомболюк, он спустил. Бомболюки нахуй валяется выпить. Че ты, слышишь, какой, блядь, держи? Че тебе? Да я не ссу. Залазь давай нахуй. Я запасливаюсь. Прыгай нахуй. Я запасливаюсь. Машину нахуй. Я такой не ссу. Не ссы нахуй, дед, блядь. Иза. На, я вам подгончики, блядь. Ну все, давай, до соседей. Танюшка, давай, обнимай с кисами, прощайся. Поцелуй Серегу. С кисами попрощались. Серегу поцелуй. Да ну что ты. Светка не смотрит, все равно за угол заходили и все хоть. Ладно, Серега, давай. Светка, виза. Да, все, давай, Серега, мы уехали. Пахи, спасибо, скажи, блядь. Киса. Спасибо. Киса. Давай, давай, все, до воскресенья. Грузи Таньку. Все, киса пошел, мам. Все, ребят, поехали. Да, Танюшка? Все, все в порядке, где? Давай, пивни себе, нет. Танюшки. Давай, я пивнучку. На. Давай, блядь, я тоже, блядь. Нате. Давай я первая, блядь, потом все остальные. Нихуя, Санька, в разнос сегодня пошла, я в ахуе, блядь. Нахуй, будет страшно, ребята, блядь. Так говоришь, блядь, постоянно. У вас что, блядь, баба, блядь, на сколько мужиков-то, блядь? А что, блядь, дед, а что бы ты бульдогу сделал? Да я было разбил. За что? Да вообще, не люблю его. Не любишь его? По характеру или по лицу? По внешности? По характеру. Клёво у него характер. У тебя почему света на уме? Я и так сидел. Она что, общая, блядь, что ли? Я понять не могу, блядь. Я и так сидел, блядь, на взводе. Ты меня, на блядь, взводе? Не беси нахуй. Да. Я въебал бы ему. На сестре. Я видел, но ты там уже хотел въебать. Прямо это, блядь, был на срыве, блядь. Закрутить. Ребята, рыжий про гномика что-то. Блядь, все сидевшие, блядь, я ебанусь. А что гномик вам тоже не нравится? А чё, блядь? Мне гномик нравится, блядь. Дай ничего покури. Такого нету, да блядь. Забери вообще, нахуй. Блядь. Забери. Газета лежит, табак есть, нахуй. Скоро простите меня, баш, нахуй, блядь. Ну, стоит, а что не сделай? Не крути. Ну, я лентяйся. Ты, говорит, 20 лет отхуярил. Да? Я говорю, на каких зонах-то был нахуй? Нации, с кем катался, кого по жизни знаешь? Да и присел на жопу. А ты, рыжий, на картах бы его, блядь, забазарил бы с Лидой, все хули ты. Чего я за базаром нахуй нормально сижу? Я же отбывался, не знаю. Я говорю, с ним бы на картах, с ним побазарил бы, блядь. Я, блядь, его вызывал, не хочет нахуй. Сука. Да, на батл. Живете, ребята, ставим лайк, нахуй. И батл рыжего с гномиком, нахуй. Я дал на карты, нахуй, сюда. Будешь базарить со мной по базару, побазариться по деревному. 22 года сел. Дед, давай загоняй мне бутылку. 36. А там 36. Давай там будет больше. Водки давай. Ребята, я что будет там? Рыжий там, блядь, внутри, сука, мафьёзник. Даже Танька ему замолчала, королева, блядь. Хотя я недавно строил бульдога. Нормально это. Да, самое главное, вот это. Я что, нормальную не видел? Да, Миха. Дед разговаривает. А, по дороге меня сходит, да. Так. И что было? Как? Был бы у дедушки, у бабушки там было бы. А, пойдем. О, дедушки. Нет. Есть в этой жизни
Если в этой жизни солнце, свет, когда на солнце, свет выходишь руками, раз это там, жизнь. Это ты живешь, это жизнь. Это хоть заход из жизни. Не, ну писька нам всегда должна быть. Вот это. А у меня все. А у меня нет. А у меня все заебись нахуй в жизни. Да ты ты молодая. А я так, так. Есть в этой жизни, ну, то, что мы еще много не можем понять. Очень много. Мы к нему как бы идем ножками маленькими. Ну, как ребенок маленький идет ножками, и так же мы маленькими ножками идем. Мы идем к жизни. Мы стремимся, мы ищем, как бы, ну, где тепло, где что-то, ну, тебя обогреет, где-то что-то тебя обогреет. Мы ищем. Ебать. Это нормальное явление, это хорошо. Заебало это жизнь. А самое главное, то, что есть в сердце, в душе. Тут ты там пахать. Если ты уже ничего не сделаешь. Была, я знаю. Это срежу. Давай сигарету мне, дед. Ну, загони, не знаю, где я. Третий, шесть. Вот, рыжий, все, блядь. Все, чебет ни разу нас. Что ж, залез нахуй. Что ты скажешь? О, машинки сисы, как... О, заебала эта жизнь ебаная. 3 года я ебашу. 3 года и все за огурцы, блядь. Все за огурцы. Каждый день. Толян, что у тебя там с брюками? С брюками что? За хули что? Сказал за я бы... Что? Что? А что бульдог, блядь? Бульдог что? Да, блядь! Ребят, надо меня пиздить. Ну, не стал. Ты хотел пиздить его? Вот пиздить. Вот! Как оно говорится? Руки нет, блядь, блядь, нет. Слышно. Что ты там про брюки говорил? Про брюки? Ну, немножечко, немножечко. Клини, нахуй. Да, давай не будем об этом. Да? Клини, нахуй. Полез, сука, блядь. Клини еще и на кровать. Я охуел, блядь. Клини, извини, пожалуйста. Я просыпаюсь, у меня тут клинок, песок на кровати. Я говорю, это что за хуйня? Кто спал? О, я пьяный был. Да? Дед, ну, в глине, нахуй. Дед, сука, песок что пицца уже? Охуеть, блядь. В глине? Ну, в глине. Да. Ты по земле, по глине ползешь, нахуй. Я говорю, в глине. О, извини. Что, дед обосрался, что ли? Да. Немножко. А что, приспичило, что ли? Кого он подписывал? А куда обосрался? На Вовке, думаю, эту, в шканяру, на койку. Нихуя, а Вовка говорит, глина. А это нихуя не глина, дед, блядь. А помните, на брата родного говорил, брат засрал. А это дед, блядь, походу, подсирал. Я говорю, не успел никак. Не успел никак. Да? Ну бывает, хули. Да нормально, чё, блядь. Самое главное, блядь, попасть нахуй. Да чё я, блядь, должен кого-то, что ли? Ну, вытрал, выбросил эти тряпки. Я говорю, ну без тряпок? Нет, сука, дед, блядь. О, как без тряпок-то? Ну, бывает. Я, говорит, брата родного выгнал, говорит, брат родной серит, блядь. А брат за мной, дед, блядь. Дед его выгнал, нахуй. Кефир попил. Экономика нет. Это... Я посрался, дед, да? Я говорю, ты, говорю, сейчас опять срать, говорю. А что, прям штаны, что ли, дед насрал? Конечно. На кой ты, ну? Нихуя. А что, как спал, не сразу? Приспешил ли? Вы хули бухой. Нихуя ты бухой серии, что ли? Нихуя. Давление на... под землей, ребята, давление высокое под землей на. Нихуя, дед мой, красавчик, что? Настоящие уральские бомжи, блядь, срут под себя, нахуй, штаны, блядь. Выкидывают сразу. Да, нахуй, ребята, блядь. Срать, блядь, в унитаз это, блядь, зашквар, нахуй. Надо срать штаны, нахуй. Настоящие, как настоящие уральские бомжи, нахуй. Ставь лайки, кто срал в штаны, блядь. Вот и прошу у тебя. Брюки-то? Так а что, блядь? Ты все равно обсеришь их, нахуй. Ходи без штанов вообще без. Нет, блядь, не может. Пошел ты нахуй! Спасибо. Им большое. Нихуя, вот видите, меня сейчас послабило. Спасибо. Ну, бывает. Да нормально, что, обосрался. Самое главное, признался, блядь. Я... Что обосрался, тот признался нахуй. Ну, уважай, я тебе дед, блядь, молодец. Срать под себя тоже надо уметь, нахуй. Не осуждать. Ну, ты же, ты как, жидко, что ли, дристанул-то, нет? А? Жидко дристанул? Конечно. И нихуя по ногам потекло у тебя, да? Конечно. Горячо.
Ты проснулся или потом уже трезвый проснулся? Кого я трезвый? Сразу проснулся? В этот день тебя не уважал уже, да? Ходил, не мог на себя смотреть, сам с собой не разговаривал после этого. Ну в этот день ты себя уже не уважал. А иди там целуется, блядь. Вова, блядь, давай держи, блядь. Держи крепче нахуй. Водка чё? Водка чё с ним сделается? Ну что, ребят, могу сказать, вот так вот, блядь, вот такой дед, блядь, у нас хули, блядь, бывает. Обосрался и признался, блядь. В этот день себя не уважал, да? В этот день тебя не уважал. Он не хотел с собой разговаривать. Он проснулся, я так собачил, чуть сильно. А Вовка думает, что за глина, блядь? Ёбаный бурлак, пойду материться. Я говорю, что тебе случилось-то? Да, Вова, блядь, сука. Потекло. Ну, нахуй. Ну, знаешь, это жидкий. О, блядь, а цвет какой был хоть? Какой я? Ну, я понос. Ты дельтоник, что ли, блядь? Ужас. Кого? Цвет говна какой был? Да я еще не пьет. А вы не пьете его сегодня, что ли? Ну, еще. Так вы нахуй тоже испорченные продукты, блядь, с мусорки берете. Мы еле хуярили. Вы на мусорке собираете продукты, смотрите, какую дату-то хоть. Нахуй по срочку-то ебашите. Так мы не едим. Посвежее, ну там, блядь. Вот, Муся с котиками. Акуля, я все равно чего не знаю, какое, блядь. Чего танки? Ну, блядь, давайте мы раз в воскресенье говорите, вот сегодня 17 число. Кого, торты-то? Ну, мне ничего не отдавали, блядь. Чтобы они посрались, нахуй. Они нормально сделали, ребята. Они ему не везли, нахуй, взрывательные смеси, блядь. Не, мне ничего не дали. Сейчас они там взрывать будут, нахуй. Блядь, чекисты, нахуй. Везде мины заложили, блядь. Сами пожрали, посрались. Мы уезжаем уже, блядь. Ясно. Вот первый там увезли, а те посрутся, нахуй. Ну, правильно. Танюшка, ты уже домой приехала? Просыпайся. Улягся. Ну все, да, Татьяна Борисовна. Сядьтесь нахуй, Танюшка, целуйте ее. Тебя туп легкий. Ну что не прощаетесь-то? Дед. А у меня, короче. Целую нахуй. Дай, дай Женьке пачку. Целую ее нахуй. Ну, не в хуй, а в пизденку целую. Ну ладно. Танечка, давай. Давай, давай еще пачку ей. Здоровья тебе. Танюшка. Танюшка. Я тебе тоже обещаю. Говорю. Дай Бог тебе здоровья. Очень много. Всего хорошего тебе. Че у нее там? И любви тебе. Не любви? Да. Я блядь, обсираюсь нахуй. И не посраться, да? Да тебе дома не посраться нахуй. Ты же говорит, целуй Вовку. Пашка, я тебя люблю. О, блядь, че нахуй? Что хочешь? А меня Ржика нельзя любить. Ну, ты сука, Ржик, блядь. Я в лес могу убежать. Давай поражай Танюшку, Вовка. Пошли, Танюшка, дай тебе пошли там подлёг, тебе дам. Секрет, есть деньги, тебе дали, зарплату получил, все. Спасибо, дам. Там пузырь большой такой, блядь, смотри, не выкатишь. Да, я тебя хочу. О, блядь, дед уже сам начал, блядь. Не, я дочь? Нет, любовница. Не, любовница. Меня внучка. Вот так. Ролевые игры, сука, играют. Там. Все, что угодно делать. Вот дед, блядь, а говорит, не хочу целоваться. Дай бог тебе здоровья. Ага, у них, короче, это. Еще как я, Серега разговаривал. А что ты говорил это? Он такой, дай бог тебе. Я говорю, ты говоришь, знаешь, что такое ревность? Ревность, это говорю, плохое чувство. Похоже, помогай Таньке подняться. Она, наверное, не сможет сейчас. Пошли, Таньке. Тебе на пузырь, нет, Таньке? Да! Да! О, блядь, Женька, нахуй! Паскуди! На пузырь! Да! О, иди, проводи я вот до подъезда. Блять, бульдогу, ребят, носки забыл. Ёпс туда. Носки купил. Ой, блять, ладно, ребят, припрячу. Сейчас, ребят. Ну что, блядь, Павел Васильевич, блядь, забылся нахуй. Блять, забыл же бульдогу, сказал, блядь, ёпс твою мать. Ладно, Жек, я там нахуй. 25 минут. Жек, ёпс, носки. Бульдогу ски. Я даже сейчас выпить не смогу. Нахуй, не скажи. Тебе то литр только аккуратно. Веди себе. Надо. Да, целый, Жечка, пошли. Подъезд там, блядь. Да, там поебитесь хоть подъезде, блядь. То в машине, блядь. Устроили, то, блядь, автобус устраивает, блядь, то еще что-то. Дед, ты возьми рыжего, толкни, чтобы он Танька вытолкнул, на Таньке выпадет и поедем. Так раз его нахуй. Чуки, Танька выпала нахуй, мы поехали. Давай, скажи, Танька, до свидания нахуй, ебало. Давай, ебало.
Он все, я выхожу. Танюшка, давай. Давай, Татьяна. Она вы заколебали уже. Танюшка, до свидания. Давай в следующий раз ни входы не пей, пойдем на это, на милирование. Может. И когда это будет? Следующее воскресенье, если ты не будешь пить. Три воскресенья ждут. А ты, блядь, нахуй все напилась-то, блядь. Давай, потихоньку. Давай, Танюшка. Я же откуда знала? Откуда знала, что сегодня съемки будут, блядь? А ты знаешь, как это могло быть. Все, Танюшка, давай, всем до свидания, всем спасибо. Пашке привет там передавай. Паша, привет. Ты куда вылез? Рыжий с ней остается, нахуй. Рыжий, за титьку щупает Танька. О, блядь. Его нельзя. Не влазит в руку, что ли? Не влазит в руку. Это противопоказано, блядь, ебать. Нельзя. Рыжий, отпусти Таньку. Кого? Пузень? Крепче спать? Пошупать, а как я буду спать? Видите, блядь, вспомнил, да? Носиками. Ну, блядь, трусы нахуй, бось. А, блядь, нахуй. Ну все, Танюшка, давай, беги бегом. Пузика береги. Ух-ха. Че нужно-то, блядь, пень старый? Ипотен старый, скажи. Захлопнул. Скажи, ипотен старый, что нужно тебе? Где добился? Давай, Танюшка, пока-пока. Чао, поможи так рукой-то, Танюшка. Все, Рыжий, давай. Не уйдешь туда в психушку, как ты это сделал? Не уйдешь туда в психушку, блядь? А что, доведет Танька тебя? Нет. Кого, а его нет. Не доведешь его? Нет, мы сколько, уже 2 года? I love you, Чики, I love you, Чики, блядь. Дед, блядь, ревнует, нахуй. Ишки все смотрит, ревнует. Я не ревнует. Че, террорист, ебарь, нахуй. Ну, хороший, уеби его, потом, бомболюки. Рыжий лямур, блядь, рыжий лямур, блядь. Блядь, нахуй. А, я же не до конца пропустил. Пусть. Эти рыжие сыны. Ай, ты рыжий, да что ты, блядь? Вот так вот, нахуй. Павел Васильевич всем творит добро, блядь. Паша. А-а-а. Поедем домой. Так и так домой поедем, хватит. Вовку здесь оставляем. Там спирт есть. Я к тебе залезу, накатим. Ну, а с Женькой ебанете, нахуй. Да на улицу накатим. А, туда не пустишь? Нет? Рыжий, да смотри, да волосики трогает, нахуй. Ты полезешь там, где в глине будет. А в твоей, что ли? Да и выебану это. А это который ты обосрался, то что ли? Ты надо тебе заминировать было? Не. Ребят, ну рыжий ты, блядь, вообще. Даже неохота их прерывать-то, пускай целуют, воркуют. Да пусть воркуют. Голуби целуются на крыше. Сука, мало рыжий. Иди, оплюху ему, уеби. Да не, да ничего, блядь. Нельзя? Не трогай. Может, Вовка возбудится, нахуй, подумай. Обламывать нельзя, скажи, да? Не, не, молодец. Это Вовка по глине пустит меня, блядь. Да вот там меня пустит. Вот там меня пустит. Пусть. Сука, зашкварь. Блядь, ну что, любовь, ребята. Вовки себе тоже хоть брать. Ну и любит на здоровье. Танька, блядь, что-то перепила сегодня. Вообще пиздец, смотри, такая, блядь. А Вовчик где-то, блядь, туда-сюда. По ушам едет. Баба чужая, пизда чужая. Да как хуй ты даже не воспользовался ей сегодня пиздой-то, блядь. Да что хуже, она пьяная, пизда чужая. Не пьяная, выпившая. Выпиши. А какая разница? Да? Угу. Ебаться хочет, как швейная машина. Пёрнул? Чё он пёрнул? Ты чё, Рыжий, сука, пернишь? Да, блядь, поднялось. Вот так он прощается с дедом всегда, по привычке. Тот обсирается, пердит. Ну, сука, блядь, клапана-то слабо возит, да? Всё, давай, до свидания. Попахивай, блядь. Поехали, а? Пердун. Пердун, ебать тебе сраку, поехали. Поехали, хватит обниматься. А хули. Любовь, да? Ага. А тебя воркует. Че опять пернет нахуй. Ребята, ну видите, ну это можно, блядь, вечно смотреть даже хули.
Наверное, седьмую минуту они уже целуются, ну, блядь. Вот смотришь и, блядь. И радуются, да? Да нет, мы-то смеемся. Мы-то смеемся. Ты-то не смейся, хуй дед, блядь. Перепрешь, обострешь опять нахуй, выжим, блядь, все со злости нахуй. Где он лежит там на стрельбе? Давай, Таньки, прощайся, блядь! Женька, у нас там все нормально. Заебись, самое главное. Ну, сидите нормально там? Все нормально. Пора же не хватит на машину даже садиться. Таньку садись на машину, хули. Как пупсика нахуй. Ну, началось. Да? Где ты, блядь, сидишь? Ну, давайте. Давай, не бейтесь. Да у тебя дед есть, выпить-то выпить, да и все спокойно, курки. Там еще горло. Давайте, начинайте. Да я буду эту пичку доставать из шрогих снов. Нахуй. Опачки, смотрите, оба сели уже. А у меня уже не стоит. Не стоит у тебя? Там дед у вас еще в этом, в пакете, я там баночки вам пустые привез. Чтоб завтра на похмелку вам осталось, и бутылка у вас стоит, понял? И носки там, жижику дал. У нас все бомбалюки, понял? Нет. Да вот мне брюки надо. Да, ну там носки оденешь нахуй, нахуй тебе брюки, все равно обосрешь. В носках ходи нахуй, я тебе носки там брюк. Голышом, блядь. Ну голышом, как же. Сразу захотел, сразу дрестанул и ничего. Ногищом ходишь там? Ходил голышом. Нихуя у вас там развратники, вы что натворите, блядь? Да я это не здесь ходил. Там ходил? Бомбалюки? А в тебе не ходил? Бомбалюки что? Нет. Я тогда с бабой жил. Потом баба у меня сюда. Ты наши когда подержал, я камеру сейчас попытаюсь засидеть. Не спрыгнул, ты забывать их. Потом баба у меня сюда привезла. 30 лет назад. Сейчас. Ну скоро вы, блядь, сейчас. Там. Сейчас я смотрите, как поедем. Принесяю только вверху. Там по-любому напишите. А, Павел Сич не дает ворковать, ревнует. Женьки, блядь. Да, ребята, ревную, блядь, Таня, пора поревнуть. Вовка, иди, я тоже хочу присесть там. Вовка, дойдешь, мы поехали. Дойдешь? Нет. Ах так. Его никогда не осталось. Только... Танюшка, давайте прощайтесь. В десна ебаните, чтоб искры пошли, бля. Ага. Вон они ебашут. Сука, ревность какая, бля. Чего? Не, у меня ревности нет. Да, бля, ты ебанулся, он, бля, Вовка уйдет к ней. Чё ты как, один будешь, бомблик? Один будешь. И кто тебе, блядь? Ну, блядь. Руку подаст, нахуй. В стакан воды принесет. Сам принесу. Да не. Моменты же бывают, когда можно не принести даже. Вдруг заболеешь. Обосрешься, блядь, и все в один, блядь. Так в говне умрешь, нахуй. Все нормально. Штана говно засовывает, нахуй. Вон там еще какой-то орелик едет, блядь. Да это мы видели, мы сегодня. Ну ебана нахуй, хватит, а. Иди выйди, блядь. Блядь, нам надо ехать. Вовка! Выйди, блядь. Поехали. Че он, ебать не ебет, блядь. Хуй поймешь, блядь. Дай сигаретку, пожалуйста. Спасибо. О, блядь, дед любезный такой, даже нахуй не послали. А чё, четверо-то курса посадили. Дедушки прощаются. Женька, а? В 69-м я закончил на тракториста. А? Год я проработал. Счастливые, блядь, ребята. А потом пошел учиться в институт. Завтра, ребята, они не вспомнят. Из четвертого курса посадили. Ебаный. Сейчас вы нахуй инженером выработали. Иди, выйди, попизди с ними, блядь. Тоже пристройся. Ну а что ты третьим будешь там, поэтому бутерброды сделайте нахуй. Пошли, поехали. Сучка, ебаный. Пошли вы нахуй. Да, блядь. Скажи, да иди нахуй вы, блядь. Блять, у меня прикурить. Нервов нет. Дай прикурить. Все, они говорят, еще не смущайте нас нахуй, пошли ебаться в подъезде нахуй. Дед, иди скажи, ебаный вроде, ебать нахуй, блядь. Ебут-то. Вы что, блядь, можешь? Свечку возьми, блядь. Ну хуй, подержи свечку, блядь. Иди. А то мы хули мы так не узнаем.
Он на пяти скажет, выебал, а сам не выебал его. Там двери такие шикарные, блядь, да ебашили, блядь. Ну хоть такие, блядь, он поставил звездные. Была бы она постарше, я бы ее. А ты хуй не стоишь, у тебя бы постарше, блядь, ну пизду. Что, пизду, как бы? Как бы ты ее там ебал? Была бы постарше. Ну. И чё, как бы ты ее? Ну чё, ну трахнули. Да ты же говоришь, у тебя хуй не стоит, блядь. Ты пиздобол, блядь, похолодела, дедушка, блядь. Да пошёл бы. Как гном, блядь. Ну, как гном, блядь, я бы, да я бы. Привязал бы. Чё? Карандаш? Карандаш. И чё бы с карандашом этим, блядь? Ну и чё? Ничего. Чё бы получилось? Да. О, блядь, ты выключил, что ли? Это чё, 26-й, что ли? Угу. Да. Всё. А, идёт. Нацеловались, даже значит, голубь взлетел. Матерь его как? Ну, как батя, блядь. Как батя, да. Получится. По шее, дай ему. Ну, там, дай ему. Заебался, скажи, блядь. Ого, Танюшка машет, ну, пока. Доставаться не хочет, блядь. Ты чё ебану нахуй? Чё ты там? Старая. Кошелка. Я не старая кошелка, я мужик. Вот так вот, понял, дед, блядь? Так что... Кошелку тут нашел. Кошелку ты будешь искать там, нахуй. Я не буду добавить. Я нахуй разговариваю с барышней. Все, дед получил... Сейчас я, говорит, Вовке устрою, сам по брылам получил, все. Че он, блядь, наезжает? Я постарше, блядь, скажи, че ты не уважаешь меня? Ну, скажи, ты че? Дай, скажи, накачу, блядь. Дай, скажи, выпить, нахуй. Да? Расстроена, девка. Да? Ну, чё? Хули ты, блядь, нихуя не сделал. Ну, блядь, огонь развел, когда палку не бросил, блядь, хули. Конечно, расстроена, хули. Она, блядь, думала, хоть, блядь, хоть выебет ее, блядь, вы, хули. Как эти, ну, ничего страшного, другой раз, нахуй, да? Чё, я пьяный? Трезвый не дал, пьяный не могу ебать, блядь. Ну, ладно, Вовка, ебать, скажи честно, нахуй это надо, блядь, ебать. Дед, он сейчас придет, глину поместите, нахуй, да и все. Сразу сказал. Сейчас привет. Так, я тебя ебать не буду насильно. А так я не могу, да? И все. Конечно, нахуй мне полено-то ебать, а я хуй могу подрочить. Ладно, пошли, блядь, сейчас рыжим. Пойдите, блядь, ребятушки, благодарности передадим, блядь. Погнали. Погнали. Мне вообще нахуй. Мне хуй куда, нахуй, к черту идти. Это дед говорит, заебался пить, я говорю, давай, дед, тебя закодируем, блядь. В центр он взял. Давай, блядь, дед, заебал, блядь. Бесплатно тебя закодирую, нахуй. Не че, надо. Без секрет остался, что ли? Почему секрет? Вон, Женька, дай мне секрет. Курить хочу. Нету нахуй, заебали. Ну, Женька, курить хочу. На 17-й секунде пиздит секреты бомжей. Не буду я, блядь, не кодирую. Почему, блядь? Нихуя. Да давай закодирую тебя, заебал. Здоровье хоть будет. Побольше хоть проживешь. Ну, блядь. Да я так проживу. Так, блядь, так еще проживешь, как трезво, блядь, на образ посмотришь. Хули ты? Нахуй, я хочу на солнышке посидеть, погреться. Вот и посиди. Посиди, ну пойдешь, на скамейку туда пойдем. В лесу. Я хочу посидеть, я не хочу нахуй вот из земли. Да нахуй она, да я забала нахуй. Хули, они побыли в квартире такими, видишь как, хорошо в квартирке нахуй. Не, Вовка, тут не сидит, тут народу дохуя вообще. Чё я нахуй? Не, он там, лицо. Сейчас вот сядем и едем на скамейку. Куда? Вот здесь? Нет, там. Там. Потому что не заехать нам, блядь, Вовчик. Ну чё, и сигарет нет. Почему? Дай секреты, блядь, у него нет секрет. Знаете, он секреты вам, блядь. А? Водка там у вас, блядь. Да. Деньги взял. А спички, знаете? Вот спичек-то надо. Во, фонарь попозже принесите мне сюда. Да это... Сейчас. Я его пропил, а. Потом. Пропил? Чисто слово. Ну, кого? Фонарь пропил он. Фонарь тоже. А, да и пропил, слава, да и хуй на него, нахуй, похуй. Давай мне спичек, нахуй. Я, блядь, на скамейку хочу пойти и покурить. Ну, в лес, пойдем. Нахуй, побалдеть. Я че, не могу на природе побалдеть, что ли? Че мне, сука, ну, да. Запретили мне все. Нельзя, да, в люк, Вова, блядь, в люк, блядь. Мы вас до люка доставили, все.
Нахуй он мне нужен, я хочу на свежем воздухе. На свежем воздухе. Ладно, давайте. Водка есть? Давайте. Там у вас все водка есть. До свидания, ребят. До свидания. Следующее воскресенье такими же будьте. Ладно, Вова? Трезвыми. Много не пейте, блин. Чао, какао. Ну вот так вот, ребята, как-то было так. Давайте подписывайтесь на канал, пальцы кверху. Революционному центру привет. Да, революционному центру привет. Они как это летом, видите, сегодня пошли мужики, блядь, пошли туда нахуй. Ну что делать? Ребят, не грустите. Скоро еще будет новая серия, так что ждите. Пальцы кверху. Чао, какао. Пока-пока. Пальцы кверху.